Как я уже анонсировал в предыдущем видео, мы начинаем тему «Жизнь по благодати». И чтобы понять, что такое благодать, а самое главное практически научиться в ней жить, нужно хорошо уяснить для себя, а в чем проблема человека. Что такое вот эта неправда, которая нашлась в человеке и которой мы враждуем с Богом? Что такое грех? И в чем, собственно, суть претензий Бога к человеку, чего Бог добивается в нашей жизни? Поговорим сегодня о грехе. Давайте разберемся, в чем, собственно, состоит грех и кого Бог называет грешником. Ну и поймем, что же тогда за спасение должно в нас совершиться и почему мы спасаемся только в результате действия Божьей благодати, явленной нам во Иисусе Христе. Я приветствую всех, кому эта тема представляется важной и интересной. Наверняка вы слышали такие вопросы, или даже я бы сказал претензии, которые люди э, высказывают Богу. Почему творится так много зла? Куда смотрит Бог? Когда человек страдает от какого-то зла, который, впрочем, совершается тоже руками человека, ну, другого, наверное, какого-то человека, то часто этот человек вопиет к Богу, ожидает от него помощи и очень часто никакой помощи не получает. Отсюда такое разочарование, претензии к Богу и вроде бы непонятно, почему Бог не вмешивается и не устранит зло на этой земле, которого так много. Нам, христианам, которые читают Библию, ответ на этот вопрос должен быть очень понятен. Он, например, конкретно описан в книге пророка Исаия, 59 главе. Давайте прочитаем с 1 по 3 стих. Вот рука Господня не сократилась на то, чтобы спасать, и ухо его не отяжелело для того, чтобы слышать. Но беззаконие ваше произвели разделение между вами и Богом вашим, и грехи ваши отвращают лице его от вас, чтобы не слышать. Ибо руки ваши осквернены кровью, персты ваши беззаконием, уста ваши говорят ложь, язык ваш произносит неправду. То есть Бог может спасти, у него есть на это сила, и он может и услышать, всякую мольбу о помощи человеческую. Но вот есть проблема греха. Грех, который стоит стеной, таким разделением между Богом и человеком, и из-за чего Бог просто отвращается от человека и не подключается к тому, чтобы помочь этому грешнику. Получается, что без решения проблемы греха человек не может рассчитывать на благосклонность Божию. В Евангелии от Иоанна, в 9 главе, 31 стих написано так. «Но мы знаем, что грешников Бог не слушает, но кто чтит Бога и творит волю Его, того слушает». То есть, если человек, по мнению Божьему, является грешником, то ни на что хорошее он рассчитывать не может. И то, что Бог услышит молитвы его, придет и поможет ему, это тоже ожидание неправомерное. Потому что Библия говорит о другом. В Ефесянах в 5 главе 5-6 стих написано так. «Ибо знайте, что никакой блудник или нечистый, или любостяжатель, который есть идолослужитель, не имеет наследия в Царстве Христа и Бога. Никто да не обольщает вас пустыми словами, ибо за это приходит гнев Божий на сынов противления». Гнев Божий. Вот то, что есть у Бога для человечества в том греховном состоянии, в каком оно пребывает. Какое уж тут благоволение, какая уж тут помощь в решении наших проблем, которые мы себе сами в своей греховности и создаем. В чем же тогда решение Божье? Решение в том, что у него есть благодать для нашего спасения от наших грехов. Кто же такой грешник? Большинство людей <coughs> видят грех в тех поступках греховных, которые человеком совершаются. И если это так, то тогда грешником нужно называть того, кто грешит. И, соответственно, спасение от греха и примирение с Богом должно состоять в том, чтобы просто перестать грешить. И многие так и для себя воспринимают, что вот в Библии написано, что нужно делать и чего нужно не делать, и наше все внимание должно быть на свои поступки, оценить их с позиции Библии, хорошие они или плохие, и все усилия приложить к тому, чтобы поступать правильно. Это выглядит достаточно логичным, и так думают, по крайней мере, так живут многие христиане на самом деле. Но вообще-то, вот то, что я сейчас вам сказал, не является правильным с точки зрения Божьей. Потому что греховные поступки, на которые мы, люди, обращаем свое внимание, это есть уже проявление греха, который живет в нас и царствует над нами. А суть греховности человека, с которой и требуется нам разобраться, вообще не в том, что мы делаем, а в том, кем мы являемся. В послании Ефесянам во второй главе, 1-3 стих, мы читаем следующее. «И вас, мертвых по преступлениям и грехам вашим, в которых вы некогда жили, по обычаю мира сего, по воле князя, господствующего в воздухе, духа, действующего ныне в сынах противления, между которыми и мы все жили некогда, по нашим плотским похотям, исполняя желания плоти и помыслов, и были по природе чадами гнева, как и прочие. Смотрите, какие здесь образы или какие диагнозы ставит апостол Павел. Он говорит, вы сыны противления, то есть являетесь детьми, которые носят природу, противящиеся Богу. Дальше, по природами являются чадами гнева. То есть, кто такие чада гнева? Это те, кому принадлежит гнев Божий. Дальше, мертвыми являетесь. И живете по своим плотским похотям, исполняете желания своей плоти, своих помыслов, и все это происходит по воле дьявола. Вот сущность той природы, которую Бог видит в человеке. И истина заключается в следующем. Человек не является грешником, потому что он совершает какие-то греховные поступки. Но человек грешит, потому что он является грешником. Вроде бы эта мысль звучит в церквях постоянно и кажется ну, абсолютно логичной и правильной. Но почему же тогда на практике многие христиане свой фокус держат на том, что они делают и правильно или неправильно они поступают? А причина... Почему они так поступают? Та природа, которая выражается в этих греховных поступках, часто остается за скобками внимания христиан. Истина очень простая. Свинья является свиньей не потому, что она валяется в грязи. Напротив, свинья как раз и валяется в грязи, потому что она по природе свинья. И если в человеке не произойдет изменение его природы, то тогда Человек остается грешником, независимо от того, что он делает, чего он не делает. Старается он вести себя хорошо или не старается. Сожалеет он о своих поступках, называя их греховными, или наоборот оправдывает свои греховные поступки знает он, что написано в Библии или не знает, если не будет происходить изменение природы человека из природы грешника в природу праведника, то тогда никаким образом отношение Бога к такому человеку не поменяется. Откуда же взялась эта природа грешника? Когда мы сделались грешниками? В послании Римлянам в 5 главе 12 стих дает ответ на этот вопрос следующий. Посему, как одним человеком грех вошел в мир и грехом смерть, так и смерть перешла во всех человеков, потому что в нем все согрешили. Что это за человек, которым грех вошел в мир? Это Адам. Когда это произошло? Еще в Эдемском саду и описано в Библии в третьей главе книги Бытия. Не послушание Богу выразившиеся в послушании лжи, в принятии слова неправды, которое пришло через змея, привело к тому, что человек стал противиться Богу. Человек отошел от путей Божьих и стал грешником. Изменилась его природа. Ту праведность или тот образ Божий, который, в котором Адам был сотворен, а сотворен Адам был правильно. Вот эту праведность Адам потерял и из-за чего он был и изгнан из Эдемского сада, как носитель теперь и народной, чуждой Богу природы. Грешник в Царстве Божьем находиться не должен и не может. Он удаляется от присутствия Божьего и не может рассчитывать на явление Божьей славы и так далее, и так далее, и так далее. Мы не становимся грешниками, когда мы делаем какие-то греховные поступки. Вот это очень важная мысль. Нам нужно ее понять, она нам потом пригодится, когда мы будем разбираться с вопросом, как действует благодать, что значит быть праведником, как в этой праведности жить и так далее. Об этом всем будем говорить уже в последующих видео. Но сегодня давайте вот утвердим в себе вот эту вот истину, что мы рождаемся грешниками, уже носителями природы греха. Вот это все неправда, когда люди говорят, невинный ребенок родился, он как чистый лес бумаги. Но это неправда, потому что все мы являемся генетически наследниками того самого Адама. Библия говорит, что все мы, люди, рожденные по плоти на этой земле, присутствовали внутри Адама вот в наших генах, да, так же, как мы физическое наследие получаем через родителей, и мы физически похожи, так же мы унаследовали вот эту духовную генетику греха, то есть природу грешника, природу противления Богу. И мы живем с этой природой вне зависимости от того, когда и каким образом эта природа проявится или она вообще не проявится. Ну, на самом деле проявится однозначно, так или иначе. И если мы, как такие добропорядочные, разумные люди, будем стараться блокировать эту природу в себе, чтобы она не выражалась. Говоря по-простому, стараться не грешить, природа от этого не меняется. Она остается внутри нас, и мы все так же остаемся грешниками. И претензия Бога к человеку, с которой нам нужно разобраться, как раз состоит не в том, что человек сделал что-то неправильное, а в том, что человек по сути своей не является правильным. Он является рабом греховной природы, он не живет жизнью Божьей, он не является носителем образа Божьего. Все осквернено, все искажено, искажено мышление, искажена система ценностей, извращены цели, извращены пути. Все человечество, все развитие человеческой цивилизации, которое мы наблюдаем, оно богопротивно в сути своей все, что в мире, похоть плоти, похоть очей, гордость житейская, не есть от Отца Небесного, но от мира сего. И это все есть противление Богу. Если мы почитаем с вами шестую главу Бытия, там описано состояние человечества, которое Бог оценил как греховное, из-за чего потоп пришел на этот мир в одни Ноя. Помните, да, эту историю, конечно же. И вот обратите внимание, Бытие 6 глава, 5 стих. Здесь сказано, «И увидел Господь Бог, что велико развращение человеков на Земле, и что все мысли и помышления сердца их были зло во всякое время. И вот на это беззаконие пришел потоп и погубил нечестивое человечество. Но заметьте, здесь даже не написано ничего о том, что неправильного делали эти люди. Это мы сегодня так знаете, по какому-то сегодняшнему нравственному стандарту в фильмах или в рассказах, когда описываем человечество в одни ноя, то мы рисуем такие картины, что все были блудники, пьяницы, наркоманы там и оккультисты. Не знаю, может быть они это делали, может быть они не делали этого, делали что-то другое. Но не важно, что они делали. Бог обратил внимание на то, каковы были помышления их сердец, что в сердце человека. Это определяет грешник он или праведник, даже независимо от его дел. Ну а дела, конечно же, они каким-то образом уже проявляются от нашей внутренней сущности. Поэтому спасение человека, и восстановление его праведности связано не с изменением модели его поведения, а с изменением его природы, что в свою очередь, конечно же, естественным образом приведет и к изменению поведения, и наших слов, реакций и так далее. А вот эта вот идея, что через внутреннее происходит изменение внешнего и что бог именно таким образом хочет исправление человечества это же идея красной нитью через всю Библию проходит. И в ветхозаветных книгах у пророков мы читаем, что у человека каменное сердце а бог хочет дать плотяное сердце. Каменное сердце не способно ни слышать, ни видеть, ни разуметь бога, но новое сердце будет принимать то что господь дает человеку. В другом месте пророк говорит, что он заключит новый завет. И суть этого завета в том, что сам Бог хочет вселиться в нас, хочет нас оживить и сделать нас способными ходить в его заповедях. Ну а, конечно же, когда пришел Иисус Христос, тут мы эту идею очень четко читаем во всех Евангелиях. Вот Евангелие от Марка, 7 глава, с 20 по 23 стих. Далее сказал, исходящее из человека оскверняет человека, Ибо из внутрь, из сердца человеческого исходят злые помыслы, прелюбодеяния, любодеяния, убийства, кражи, лихоимства, злоба, коварство, непотребство, завистливое око, богохульство, гордость, безумство. Все это зло из внутрь исходит и оскверняет человека. Если мы вот эти все перечисленные здесь и подобные им виды зла воспринимаем только на уровне совершенного греховного поступка, а не понимаем, что это все зло живет внутри человека и там находится, прежде чем оно совершится, и зло, и кража вот эти, и убийство, и любодеяние, и богохульство, и так далее, и так далее, и так далее. Если мы так смотрим, то мы глубоко заблуждаемся, потому что на самом деле то, что мы видим во внешнем, оно имеет свой источник в человеческом сердце. И это не просто какие-то нехорошие дела, которые Иисус тут перечисляет, но получается это есть некая сущность, можно сказать, вот это вот и есть характер греха, находящегося в сердце человека и управляющий жизнью человека. В послании Колоссянам в 3 главе 5-6 стих так написано «И так умертвите земные члены ваши». Блуд, нечистоту, страсть, злую похоть и любостяжание, которое есть и дало служение, за которые гнев Божий грядет на сынов противления. Смотрите, здесь тоже не написано о вот этих вот всех вот э, делах, как о каких-то поступках, которые мы совершаем. Перестаньте делать греховные поступки. Не здесь об этом говорится, как о каких-то наших членах. Что такое члены? Это то, из чего мы состоим. То есть наша сущность состоит из вот этих вот нечистых вещей, и нужно просто умертвить эту сущность, умертвить эти земные члены. Вот на что направлено желание Божье, что Он хочет совершить в нас, в людях, чтобы мы были перед Ним праведными и могли иметь общение с Богом, Его помощь, Его участие в нашей жизни, все благословения, которые Библии к праведнику обещаны, имеют к Нему отношение. Матфея 23 глава, 25 и 26 стих. «Горе вам, книжники и фарисеи, лицемеры, что очищаете внешность чаши и блюда, между тем, как внутри они полны хищения и неправды. Фарисей слепой, очисти прежде внутренность чаши и блюда, чтобы чиста была и внешность их». Вот, изнутри, наружу происходит очищение и освещение. Это, ну, должно быть нам понятно. Если мы занимаемся наведением порядка только во внешнем, в наших делах, в наших поведениях, в семье хочу навести порядок, вот в церкви навести порядок, везде, в общем, надо сделать все по-божьему правильно. И если у нас даже получается, мы думаем, вот мы этим угождаем Богу. Да ничего подобного. Это Бог праведным не считает. Бог считает правильным, и это четко мы здесь прочитали, чтобы изменения происходили внутри нас, в наших сердцах. И вот как раз здесь обещано, что если внутренность будет очищена от всех вот этих вот беззаконий, от этого греха, от его власти, от его присутствия, от его царствования, управления нами, то тогда и внешняя жизнь будет приведена в порядок. Вот чем надо заниматься, вот куда должен быть обращен взор христианина, потому что Бог как раз занимается именно этим. Над чем трудится Бог? Что Он хочет в нас произвести и что Он считает правильным? Правильным он считает, когда человек освобождается от природы грешника. То есть, как грешник, он умирает вместе со Христом в его сораспятии на кресте. Вот почему отвергни себя и возьми свой крест. Это такая стартовая идея христианина и рассуждению над этой темой. Мы посвятили целый цикл на этом канале «Христианам о важном». Посмотрите, еще раз, что такое отвергнуть себя, что такое нести свой крест, для чего это надо? Все это необходимо именно потому, что Бог хочет умертвить нас как грешников. Другого чего-то от Бога грешник вообще получить не может и ни на что рассчитывать не может. Наказание за грех смерть. И мы со Христом можем умереть, и если мы умираем со Христом, крещением в смерть Его, если это есть практически в нашем христианстве, то через это мы получаем возрождение от Духа Божьего к новой жизни, в новой природе человека по образу Христа. Вот так вот мы становимся по природе праведниками, как написано, причастниками божеского естества. Вот в чем, собственно, процесс, для которого Бог и дал нам благодать. Вот это вот действие совершается именно силой благодати. И здесь как раз мы и видим разницу между законом и благодатью. Закон требует изменения поведения и показывает всегда на дела человека: это делай, это не делай. А благодать направлена на состояние сердца и способна изменить наши сердца. Вот о том, как это все благодать делает и где здесь в нашей праведности должны быть правильные ориентиры, мы будем говорить в последующих видео. А пока желаю вам благословения Божьего в познании Его благодати. До следующих встреч!